что есть. Доброе утро. Сейчас 5:57 у нас. И мы вдруг решили поехать в Филадельфию. И сейчас идем на метро, чтобы доехать до нашего автобуса, где мы будем ехать 2 часа. Вот. И пробудем там целый день. Надеюсь, будет что-то интересное. Приехали в Филадельфию. Сейчас идем искать свой отель. Вот. А в автобусе я даже что-то ничего не засняла, потому что мы чуть-чуть задержались, и там как бы кто успел, тот и сел. И поэтому у нас получилось раздельные места с Максимом. Вот, поэтому мы ехали отдельно, часика 2 прошло. В принципе, быстро доехали, да? Да, я поспал. А я посмотрела фильм. Ну, какой ты посмотрела? «Моя большая греческая свадьба», вторую часть. Окей. Вот. Хороший фильм. Мы заселились в отель. Вот, это Шератон. И у нас вот такой вот номер. Довольно-таки милый. Так, и какой у нас вид из окна. Посмотрим. Ну, неплохо. Мы в центре города, что очень хорошо. То есть мы дошли за 15 минут. Максим. И такая вот ванна душевая. Все это мы забронировали вчера ночью. Поэтому, в принципе, мы довольны. Сейчас проложим маршрут и пойдем гулять. Так, мы вышли из отеля. Вот, пойдем сейчас в Museum of Art, где стоит памятник Роки. Я буду делать крутую фотографию, вот так. Но вид будет сзади. И бегать по лестнице. Уф, уф, уф. Вот, еще так интересно, мы всего 2 часа от Нью-Йорка, но такая большая разница, уже люди более приветливые, более улыбаются. Да, только что Анюту назвали в лифте девушку, которая не очень похожа на русскую, но прям American Girl. Да, милую американскую девушку. Так, нам вот Бенджамин Франклин. А я просто cute guy, да? Да, Или милый, как-то? ну, просто милый парень. Да. Не русский, не американец, просто cute guy. Вот как-то так. Вот, но самое интересное, что как бы, ну, в Нью-Йорке не особо с тобой кто-то заговорит, даже особенно в лифте. Все будут ехать молча, как бы не трогая твое пространство. Вот, и здесь мы зашли, и сразу же: о, откуда вы? И там: хорошего вам дня. Хэштег Complain New York. Да. Вот. Сейчас мы сориентируемся и пойдем гулять.